В историческом парке «Россия. Моя история» города Якутска состоялся отчет перед избирателями за прошедший год председателя Якутской городской думы, депутата по автодорожному избирательному округу номер 2 Альберта Никандровича Семенова. Он проинформировал горожан о работе Якутской городской думы. Депутатским корпусом нового созыва внесены изменения в генеральный план городского округа с учетом комплексного развития социальной инфраструктуры городского округа город Якутск, а также утвержденному мастер-плану и новой редакции стратегии социально-экономического развития города до 2032 года. Бюджет города Якутска за последние 5 лет вырос в 2 раза. К 2030 году в Якутске должны полностью ликвидировать аварийное жилье, признанное таковым на 1 сентября 2023 года. В 2024 году запланирован ремонт 2 общественных пространств – Сайсарского озера и современной набережной имени Романа Дмитриева на 202 микрорайоне. Он затронул важную тему о мерах поддержки депутатским корпусом Гордумы участников СВО и их семей. Полностью выступление было информативное. Пожелание для городской думы, но также активно работать с населением, быть открытыми для вопросов и успешно их решать. В общем, отчет объемный, прозрачный, все ясно, все видно. Я и как все студенты нашего университета ждем этого яркого события, обустройства нашего озера Сайсар. Ждем с нетерпением. Желаю удачи команде Альберта Никандровича и всем нашим депутатам нашего округа. Председатель Якутской городской думы ответил на вопросы жителей, которые касались темы автобусного движения, вывоза снега и благоустройства территории округа. Во время открытого диалога жители отметили высокий профессионализм своего депутата и оценили его работу на отлично. Я благодарен своим избирателям, во-первых, почему? Потому что они, несмотря на свою занятость, они пришли, послушали мой отчет за 2023 год, задали очень много вопросов, также высказали свои предложения, замечания. Все вопросы я возьму на контроль, они вошли в протокол. Те вопросы, которые требуют длительного решения, они будут решаться в течение года. И, конечно же, благодаря поддержке, собственно говоря, своих избирателей мы становимся депутатами. Состоялось очередное заседание Междепутатской ассоциации «Столица», в которую входят народные депутаты республики и депутаты Якутской городской думы. Вот в стенах Госсобрания ЛТУМН примерно такое проходит именно в комитетах. Да? А здесь более на территориальность основа идет города, и есть отчетные данные. Это когда есть цифры, когда есть статистика, когда есть понимание по суммам, которые могут быть затрачены на ту или иную графу расходов, проблематику. Естественно, так проще выводить предложение, самое главное. От нас нужно предложение. От органов исполнительной власти нужны предложения для законодателей. Естественно, вот это взаимодействие, оно должно дать свои плоды. Междепутатская ассоциация «Столица» создана в 2019 году по инициативе председателя Якутской городской думы Альберта Семенова. Ассоциация оказывает содействие решению вопросов социально-экономического развития и повышения качества жизни населения городского округа город Якутск. Ее главными задачами являются взаимодействие народных депутатов Республики Саха-Якутия и депутатов Якутской городской думы по решению вопросов социально-экономического развития города Якутска, а также содействие продвижению общественно значимых законодательных инициатив и проектов развития города Якутска. Когда заседает междепутатская ассоциация, то есть здесь мы смотрим с 2 точек зрения реализацию той или иной инициативы, как со стороны Государственного собрания ЛТУМН, где есть ряд полномочий по внесению изменений в республиканское законодательство, так и в том числе контрольные функции. У нас есть и контрольный комитет, и мы можем давать поручения счетной палате республики по проведению аудита тех или иных мероприятий и средств, выделенных из бюджета республики. Также Якутская городская дума. То есть, так как орган коллегиальный, то здесь мы
во-первых, слышим друг друга, вносим предложения, на каком этапе можно что изменить. И вот в данном случае он более представительный, потому что все-таки здесь есть и разные фракции, и представители разных уровней власти, местного самоуправления и республиканского парламента. Вот это очень важный фактор. Понятно, что у нас наши решения носят рекомендательный характер, но ведь от рекомендаций до, скажем так, предъявления требований к их исполнению один шаг. На заседании Междепутатской ассоциации столицы рассмотрели наиболее важные вопросы, волнующие сегодня жителей столицы Якутии. Первый вопрос повестки был посвящен реализации концепции государственной миграционной политики Российской Федерации на территории городского округа город Якутск. По последним данным, только в 2023 году было зарегистрировано 88 тысяч мигрантов в столице Якутии. С отчетом выступил Алексей Соломкин, заместитель начальника межмуниципального управления МВД Якутска. Он отметил, что сотрудниками полиции регулярно проводятся рейды, ведется профилактическая работа с общинами. Мы же все видим, что на кварталах киоски стоят, дети стоят. Как это все происходит, это тоже понимаем. МВД этим не занимается, это все занимается Абуга, занимается, там сверху земельный комитет занимается, какой-то город занимается, это все требует. Разрешение на строительство выдаются. Я хочу сказать, что все в руках города Якутска, можно сказать. И администрировать миграционную политику тут должны совместно ФНС, МВД и город Якутск. Сопредседатель Междепутатской ассоциации «Столица», депутат Государственного собрания Илтумен Иван Луцкан внес предложение переводить общинам материалы, освещаемые в СМИ, о преступлениях и правонарушениях со стороны мигрантов, которые будут вести профилактическую работу для своих земляков. Помимо этого, в протокол внесли предложения по учету поступающих в бюджет города налогов по регистрации трудовых мигрантов, а также предложение депутатам Государственной Думы Российской Федерации о внесении в закон о трудовых мигрантах обязательную проверку на употребление наркотических и психотропных препаратов, а также сбор данных о совершенных ими преступлениях на территории постоянного проживания. Нам необходимо вопросы регулирования миграционной политики держать на постоянном контроле. В первую очередь, это тут зависит от работы самих землячеств, национальных диаспор. Депутаты также высказали ряд рекомендаций. Я думаю, что совместно с органами полиции, с миграционной службой необходимо наводить порядок в этом вопросе. Второй животрепещущей темой стал вопрос передачи полномочий субъектам Российской Федерации по регулированию оборота алкогольной и спиртосодержащей продукции и об ограничении потребления распития алкогольной продукции. После многочисленных обращений граждан у депутатов двух уровней накопились вопросы к исполняющему обязанности руководителя Департамента предпринимательства, потребительского рынка и развития туризма окружной администрации города Якутска Кириллу Лазареву. Они касались лже-кафе и алкоточек, расположенных в спальных районах и возле учебных заведений. Я понимаю, лобби, алкогольное лобби очень сильное. Я понимаю, все понимаю. Но надо с этим бороться. С нашей стороны, когда мы объявляем годом семьи, годом ЗОЖ объявляем, идеологически объявляем, да, а кругом алкогольные точки. Вот у нас комитет образования Галина Афанасьевна, Светлана Николаевна, Мурашева объявляет годом здоровья, туда и сюда. А кругом одни алкогольные точки. Мы тоже, как депутаты Тюмени, тоже должны как-то поработать. Данная тема давно беспокоит многих жителей города в связи с тем, что деятельность лже-кафе влияет на криминогенную обстановку на местах, вызывает многочисленные жалобы на нарушение режима тишины и особо остро это ощущается в спальных районах. Ну, здесь, во-первых, должна быть социальная ответственность предпринимателя, конечно, да, доход доходом, да, прибыль прибылью, но такое впечатление, что у некоторых наших предпринимателей нет детей, и живут они, видимо, где-то не в городе Якутске. И они не видят то, что происходит вокруг этих наливаек.
Депутаты рассмотрения данного вопроса решили выделить в предмет отдельного обсуждения и пригласить все структуры, регулирующие оборот алкогольной и спиртосодержащей продукции, для более углубленного изучения вопроса и разработки предложений о передаче полномочий. Этот вопрос решили немного отложить с тем, чтобы до 1 апреля депутаты смогли, скажем, внести свои предложения, и для того, чтобы мы нашли, скажем так, общий знаменатель и пришли к, скажем, каким-то таким действенным мерам и решениям. Мы бы вот это коллегиально еще раз обсудили. На каком этапе у нас буксует борьба с наливайками. То, за что отвечает и где мы можем поработать, чтобы внести эти изменения. Я думаю, все получится, потому что и глава города активно работу ведет в этом направлении, и весь депутатский корпус понимает, к чему это приводит. Ну и самое главное, наш избиратель. Этот запрос от него в первую очередь идет. Третьим вопросом депутаты рассмотрели проведение мероприятий по обеспечению пропуска талых и ливневых вод на территории городского округа город Якутск. Данная тема в прошлом году вызвала общественный резонанс. В этом году у нас увеличено финансирование значительно, причем вывоз снега у нас по плану, если там в прошлом году было вывезено 20 тысяч кубов, то нынче по плану более 100 тысяч запланировано метров кубических к вывозу. Что касается талых, вот также, увеличено финансирование также в 2 раза. И я думаю, что в этом году надо приходить во всеоружие, чтобы ситуация прошлого года не повторилась. Кроме того, в этом году принят нормативный акт, обязывающий управляющие компании вывозить снег с придомовой территории многоквартирных домов. Вот Госсобрание как раз в 2023 году приняло соответствующие нормативно-правовые документы по инициативе как раз-таки окружной администрации Якутской городской думы в части прилегающей территории. Ведь действительно не было правового механизма, чтобы снег вывозился управляющими компаниями с территории. Все время было вот это бадание. Сейчас этот правовой механизм есть. Сейчас окружная администрация работает над тем, чтобы закрепить за каждым домом свой участок, потому что, понятно, есть смежные территории, чтобы не было такого, что это только ты убираешь, а я здесь, моя хата с краю, я постою. Нет, ответственность должна быть пропорциональна у каждого. Я думаю, до 1 марта они эту работу завершат. И этот механизм позволит эффективно вывозить снег с города Якутска. Ведь основной источник воды весной – это снег, который выпал за всю зиму. Депутаты возьмут на контроль в своих округах уборку и вывоз снега с подтопляемых территорий.